Какие салюты были, расскажите. Покажите, какие были салюты вчера. Вот такие большие. Большие. Такие. Я люблю просторные. Я люблю просторные. У нас были. И у нас были, да, какие? Разноцветные были? У нас это совсем. А у нас были ответные. Да. И наши совсем. У всех были разноцветные, да? Красиво, громко? Громко не взрывались салюты? Группа. Понравилось вам? Да. И прям Да, еще фонарики летали, да? фонарик, прям много фонариков. Да. И все люди радовались, да? Я тут рядом. Но у нас где-то фонарики. Да. Они запускали, мы запускали.